Это холодильник Липхов серии К26. Выглядит вот так. Белый корпус, пластиковый, соответственно, но железная решетка. Вот здесь декомпрессор открывается вот так. Петли железные, крышка на защелке. Все плотно закрывается, соответственно. В комплекте у него идет адаптер 12-24, вот от прикуривателя. А адаптера на 220 необходимо докупить. Также решеточки, которые разделяют его. Вот. Их можно снять, можно поставить. Камера одна. Здесь находится карманчик дополнительный. Ну, это как одна цельная камера идет. Ручки у него вот такие. Одна здесь, другая здесь. Компрессор находится вот тут. Железная решетка. И табло вот тут. Включается со стороны компрессора. Вот так. Все, холодильник заработал, пикнул. Табло загорелось.